О, пардон, меня зовут француз, я родом из Франции, а это мой соотечественник. Будет. Будет. Простите, у будет. Будет. У означает убийца. Я начальник этого загона в подполье. Верно будет? Будет. Мы посвятили себя освобождению собак во всем мире. Господи, и сколько же у вас членов подполья? Ну, во-первых, конечно, я еще будет. Будет. И? И? Хм, разве я себя не назвал? Всего двое? У нас есть подземный ход. А что еще нужно, чтобы жить в подполье? Ты будешь? Будет. Будет. О, пардон, ай момент. Только после вас. Мы будем рыть тоннель, ведущий вон отсюда. Как ты считаешь, будет? Будет. Нам не удалось сбежать, будет. Будет. Надо взять ключ. Мы, борцы подполья, будем всегда на чеку. Вперед, друзья. Вив ля Франс. Освобождение вновь одержало победу. Без вас мы бы не справились. Будет. Пардон, друзья. Мой маленький друг жаждет освободить остальных собак. Может, когда-нибудь подполье вновь будет сотрудничать с вашим отрядом? Ну что ж, на этом и остановимся. Знаете поговорку? Будь что... Будет!